Для крымских татар брак совсем был не про любовь. В современном мире человек не так привязан к месту, он не так привязан к какой-то земле, он привязан к состоянию и к близким людям. Брак это был социальной институцией, который предполагал какие-то социально-экономические и иные виды дивидендов. Давайте будем честны, человечество не всегда строило семьи по любви. Родственники могут быть настолько разными, что им не о чем разговаривать. Причина в том, что мы не нуждаемся уже друг в друге так, как нуждались раньше. Селям алейкум. У нас в гостях сегодня Алимия Абселямова, а значит, мы сегодня будем делиться инсайдами, и точно у нас будет очень интересный разговор. Поэтому устраивайтесь поудобнее. Алимия, я рада приветствовать тебя в очередной раз на этой знакомой для нас с тобой студии. У нас на руках очень много новых данных. Мы завершили определенный этап исследований, и очень хочется поделиться отдельными, скажем так, инсайдами по этому поводу. Какие трансформации переживают крымские татары, что переживают крымские татары, особенно в контексте семьи. То есть я предлагаю поделиться просто информацией, которая касается исключительно крымско-татарской семьи. Какие процессы, какие трансформации, и вообще, почему, как на наши исследовательские радары попала семья? Салам за приглашение. Для меня очень приятно и большая честь с тобой быть сопричастной к такому проекту. Что касается семьи, Ленора, мы нашим трехэтапным исследованием, посвященным ценностям крымских татар, трансформации этих ценностей, к семье приблизились буквально сразу. И отвечая на вопрос, что для вас важно на первых двух этапах исследования, наши респонденты говорят, для меня важна семья. Семья с ее состояниями, с ее процессами, и семья как островок безопасности, семья как нечто, что нужно беречь, сохранять и оберегать ее от всего плохого, что может случиться. То есть семья – это такая основа основ, в которой существуют крымские татары. Почему она стала ценностью для нас? То есть, если отбросить очевидные причины, да, почему именно в семье находят, семьей дорожат, скажем так? Семьей дорожат, потому что, во-первых, как и для всех людей, семья – это близкие тебе люди, которые тебя понимают, и с которыми ты находишься в безопасности, и которые, безусловно, тебя ценят и принимают. Таким, каким ты есть, со своими пороками, слабостями, всем, что тебя беспокоит. Плюс ко всему, общеизвестно, да, что в период трансформации, период, как сейчас принято говорить, социальных турбулентностей, семья оказывается тем островком, который позволяет человеку сохраняться, позволяет человеку быть самим собой и просто иметь вот это ощущение нужности, принятости, необходимости. У нас некоторые респонденты наличие семьи относили к таким признакам успеха. Да? То есть если есть семья, ты успешен, если нет семьи, то ты не успешен. Вообще про что это? То есть вот это переменная успеха, она еще какими-то новыми характеристиками дополнялась, наполнялась ли? Когда, в принципе, у человека есть семья, это значит, в принципе, да, мы понимаем, что у него все в порядке. Вот, он, значит, может организовать свою жизнь. Но если у человека нет семьи, он не может организовать и свою жизнь. Как же он может организовывать остальное все? Это аксиома? Для большинства культур, да. Для большинства культур это аксиома, потому что наличие семьи как ценности, семьи как институции, семьи как упорядоченного образа жизни, и еще это про ответственность. Если семья есть, значит, человек готов брать на себя ответственность и решать какие-либо задачи. Я заметила, что не все респонденты придерживаются этой самой мысли, да, когда наличие семьи – это признак успеха. Там буквально их несколько человек было по сравнению со всем тем количеством, которое мы проанализировали, интервью я имею в виду, да, это очень малый, скажем так, процент, грубо говоря. Да. О чем это говорит? О изменившихся социальных нормах или о трансформации или представлении о семье? Или вообще проблемности этой темы? Мы просто стали задумываться об этом, мне кажется, совсем понимаешь ценность семьи, как мыслительный процесс, он, мне кажется, стал очень актуален в последнее время в связи с географическими разделениями и прочим. Мне кажется, долгое время у нас семья была априори
само собой разумеющимся элементом нашего крымско-татарского существования. То есть как зубы почистить. Ну да, да. А теперь мы стали задумываться, про что семья, зачем семья, когда в чем ее семья. ценность, для чего она нам нужна и так далее. И к построению к семье, к выбору семьи, да, мы подходим очень рационально, на мой взгляд. Вот. Ну, мне так кажется. Мне хотелось, наверное, чтобы так было, вот, потому что и раньше, посмотрите, само собой разумеющимся это было. Определенный возраст, по достижению какого-то возраста люди обязаны были жениться либо выходить замуж. И если что-то в этих возрастных критериях не срабатывалось, конечно же, это вызывало, мягко говоря, обеспокоенность. Сейчас это несколько иначе. У нас очень есть несколько тенденций. У нас очень поднялся возраст вступления в брак. Мы не 18 плюс до 25, там женский возраст, уже такого нет. Наши респонденты отмечают, что наши браки очень повзрослели. То есть мы в целом можем говорить о возрасте 28-35. Вторая очень мощная тенденция. Мы не очень торопимся это делать. Вот. Для нас теперь брак не стал как само собой разумеющейся категорией. Большей частью даже брак стал неким таким социальным, наверное, каким-то бизнес-актом. Ну, бизнес говоря не про выгоду какую-то, да, как социальный акт того, что мы... И это стало не всегда про любовь. Куда делись наши чувства? Чувства-то не делись, потому что изначально была семья не всегда про... Подождите, давайте будем честны. Человечество не всегда строило семьи по любви. И, как правило, оно строило их не по любви. А брак это был социальной институцией, который предполагал какие-то социально-экономические и иные виды дивидендов. Вот. А про любовь это мы стали вот только сейчас. В период романтизма, и все. в период романтизма, в период того, как бы какой-то некой свободы. Поэтому брак это не всегда про любовь. И для крымского брак совсем был не про любовь. Почему говорят той Севга Арифеса, да, мы вот с Диляра Ханум об этом очень много говорила. Об этом. То есть это совместная жизнь, это совместное проживание, но совсем не про любовь и не про ручки, держаться за ручки. Практически в каждом интервью респонденты говорили о том, что, точнее, ставили знак равно между семьей и домом. Очень много было таких кейсов, скажем так, да. Означает ли это, вот исходя из этих данных, что дом там, где семья? То есть в этом контексте что думают крымские татары? Ну, вот один из таких ярких цитат, когда один из наших респондентов говорит, что я хочу возвращаться туда, где моя мама. И мама, в свою очередь, говорит, мой дом там, где ты. Вот это очень важно. Наверное, это связано с такими вот разными процессами делокализации нашей. Мы начинаем, вышли за пределы Крыма, и оказывается, что Крым ценен сам по себе, но семья это там, дом твой там, где живет твоя семья. Там, где тебе понятно. Вот поэтому, да, действительно, для нас сейчас дом там, где семья. Это нормальный процесс? Это мы в этом смысле как-то, ну, скажем так, отличаемся чем-то вот этими своими ощущениями? Или это, ну, в принципе, характерно для любого общества? Наверное, это характерно для любого общества, потому что, как мы знаем, да, есть трансформационное общество, есть традиционное общество. И для традиционных обществ очень важен вот этот ареал, география проживания, так называемое единство земли и крови. Да, это важное место, где ты живешь. Для крымских татар это очень важная история. Это на самом деле место, где ты живешь, там, где сформировался твой народ, там, где жили твои предки. Для нас это огромная, не знаю, даже исчерпывающая ценность. Но когда в современном мире человек не так привязан к месту, он не так привязан к какой-то земле, он привязан к состоянию и к близким людям. И поэтому сейчас крымские татары находятся вот на этом вот расколе трансформации между традиционным, да, условно традиционным, уже давно не в традиционном обществе, условно традиционным, да. Ну, по отдельным рефлексам все-таки. Да, у нас очень много вещей. Вот наше состояние переживания, трансформации, изменения вот этих вот социумов, да, изменения контекстов, мы его переживаем, поэтому наблюдаем очень, на первый взгляд, не связанные между собой истории. Традиционность и секуляризм, выживание и саморазвитие. Вот то, в чем мы сейчас, собственно, крымские татары и находимся. С одной стороны,
семья становится такой нуклеарной, да, родители, там, дети, то есть вот там мама, папа, ну, в лучшем случае еще там хартана, хартбаба, да. А с другой стороны, нам все чаще попадаются семьи, которые вот просто мама и папа и дети, да. Хотя количество детей, кстати, у нас все больше и больше, да, то есть есть тенденция на то, что это уже не 1 и 2 ребенка, а гораздо больше. И вот есть история про то, что молодые родители, которые создают вот эти нуклеарные семьи, да, такие узкие, маленький узкий круг такой доверительный, они с какой-то ностальгией вспоминают свое детство, да, что вот большая семья, двоюродные братья, сестры, как-то собираются на праздники и так далее, но в то же время сами не проживают, скажем, да, эти истории. То есть для них это как бы модель определенная, для них это явление со знаком плюс, но они почему-то не готовы вступать, скажем так, вот в такие большие родственные отношения и поддерживать, да, эти эмоции, поддерживать эти связи. Про что говорят? Вот с одной стороны такое целеполагание или ожидание, да, или позитивная оценка таких тенденций, а с другой стороны отсутствие в реальной истории как бы вот попыток создать или воссоздать, да, вот такой вот стиль. Да, здесь очень такой клубок процессов протекающих, потому что, во-первых, конечно же, расширенные родственные связи, большие семьи, патриархальные семьи, когда под одной крышей живут несколько поколений людей, ведущих общий тип хозяйства, общее хозяйство, и занимающихся в этом целом хозяйстве своими функциями определенными, это характерно для традиционных обществ. А мы с вами уже понимаем, что крымские татары выходят из рамок, уже вышли из рамок традиционного общества. Вот такой контекст семей был характерен для крымских татар до депортационный период, даже для городского населения крымских татар. И посмотрите, если мы посмотрим те же старые дворы города Симферополя, мы видим, что эти дворы, они сделаны, как, ну, условно сделаны, да, они так сосредоточены, что позволяет в одном дворе жить многим количеством поколений. То есть обязательно это, конечно, старшее поколение, это среднее поколение, это дети как минимум. Для городской культуры это такой тип поселения не характерен. Для нас он был характерен до депортационного периода. Если мы говорим о в целом городской культуре крымской до депортации, то, конечно же, люди жили такими семьями, и плюс ко всему, как я уже сказала, они вели единое хозяйство и, как правило, занимались одним ремеслом. Почему возникали такие, да, малилер, где люди занимались чем-то одним, они, как правило, были все родственниками, и эти знания передавались от поколения к поколению. Урбанизированное общество не предполагает такого типа хозяйствования. В урбанизированных обществах нет нужды, практической нужды, жить большими домохозяйствами. И оказывается, что для таких обществ оптимальным является именно нуклеарная семья, где мама, папа и дети. Вопрос количества детей, сейчас мы будем чуть позже говорить об этом. То есть урбанизированное общество – это про маленькие семьи. Не большие межпоколенные семьи, а про маленькие семьи. Для нас, для крымских татар, в условиях проживания вне пределов Крыма, постдепортационный период, проживание такими семьями было залогом выживания. Учитывая, что мужчин, как правило, не было, женщины были одни, и залог выживания многих женщин был важным. Потом, после того, как мужчины вернулись, эта традиция осталась. Плюс ко всему, родственные связи, они были очень широки, и мы знаем, Койда и Шлер, это было больше, чем родственники. Они были родственниками, конечно же. Они были родственниками, поэтому вот эти вот совместное проживание и расширенные родственные связи были залогом выживания нашего народа. Но наш народ пока в период советский имел очень высокий темп урбанизации. То есть мы все больше и больше становились городским населением. И к моменту возвращения в Крым крымские татары были преимущественно городским этносом. Почти 70%, если не помню, кстати, в точных пропорциях, около 70% крымских татар были горожанами. То есть для них был характерен, очевидно, нуклеарный тип семьи, но при сохранении, что удивительно, опять-таки, при сохранении расширенных связей. И то, о чем Элеонора говорила, вот то поколение, которое живет этими воспоминаниями о расширенных родственных связях, когда мы ездили, отдыхали, мы ездили в гости, там несколько дней были в гостях, вот ночные разговоры, о которых очень часто говорили наши респонденты. Штабелями спим на орешках. Да. Это было важно и характерно
вот в такой период, и да, и вот это понятие асбара, что тоже очень важно, мы о нем иногда говорим, понятие асбара, которое объединяет родственников, близких по духу людей, имеющих общие представления, и все, кто прошел через этот асбар, это больше, чем родственные отношения. Это, я не знаю, это особый, как сейчас модно говорить, комьюнити, да? Особый смысл какой-то жизни, особый контекст, особенно формат жизни. Вот поэтому мы оказались в таких ситуациях, и ностальгирует наше с тобой, Ленора, поколение, которое прошло через это. Наше детство прошло в асбарах, как правило, в городских асбарах, как правило, с большим количеством родственных связей, со свадьбами в этих самых асбарах. Нетворкинг. Да, такой вот. И с воспоминанием, конечно же, о Крыме, о депортации. И это было вот частью вот тех ценностей, о которых мы росли. Между прочим, наши респонденты, помнишь, говорили, меня воспитывали дедушка и бабушка с воспоминаниями о том, как прошла депортация, как выживали на Урале, как болели тифом в Азии и так далее. То есть это было очень важно. Нынешнее поколение, которое уже родилось здесь, оно не погружено в такой контекст. Они не прошли через асбары. Вот, и, учитывая, что жизнь меняется очень быстрыми темпами, родственные связи для них оказались не доминирующими, они оказались приоритетными. И вот один из наших респондентов говорит, нехватка времени – это симптом, а не причина. То есть мы неправильно выстраиваем, условно неправильно. То есть причина? Причина в том, что мы не нуждаемся уже друг в друге так, как нуждались раньше. Это приговор уже? Почему приговор? Это процесс. То есть пока это процесс? Это процесс, это не значит, что на самом-то деле, опять-таки, урбанизированные общества так не живут. А крымские татары сейчас опять стали урбанизированным этносом, достаточно урбанизированным этносом. Когда мы говорим о проблемности, в целом наши респонденты практически все очень четко указывают проблему разделенности семей. О том, что старшее поколение остается в Крыму, а младшие, одни причем остаются, а младшее поколение выезжает. Вот эта проблема оставления стариков для наших респондентов очень важна. Она такая очень болезненная, очень животрепещущая. И, конечно же, мы понимаем, что если мы говорим как о проблеме, с которой надо что-то делать, ее как-то надо решать, чаще говорят именно об этой проблеме. Почему? Потому что не будет вот этой преемственности поколений, или это, это про ответственность больше, да, за старшее поколение, или наша традиция, мы никогда, точнее, не оставляем своих родителей, не оставляем стариков. И это совесть сейчас говорит, или же боязнь за будущее поколение, что не будет этой привязки ни к Крыму, ни к тем, кто говорит про Крым, ни к тем, кто живет Крымом. На личном уровне вот такого личного переживания это, конечно, про совесть. Это про совесть, про то, что как оставили, а что они же там болеют, старшие, как они там. В личном переживании это про совесть. Но когда мы же народ такой, который живет в личном контексте, и в национальном, этническом контексте, вот в личном контексте это про совесть. В этническом контексте это, конечно же, про сохранение традиционности, про то, кем мы будем и что придет на смену идентичности для наших детей. Я когда перед передачей перечитывала этот наш текст, я обратила внимание на то, что в некоторых интервью очень многие оперируют такими понятиями, как род и родовая принадлежность. Насколько эти дефиниции у нас рабочие? То есть насколько эта традиция родовой связи, вообще, скажем так, вот этой вот истории горизонтальной родственной связи, насколько она у нас присутствует и насколько она сильна? Она присутствует, Она, конечно же, еще для нас рабочая. Есть даже один из респондентов наших сказал, я для себя выбрал стратегию, я весь 21 год посвятил созданию родового дерева. 124 человека, он сказал, держатели фамилии. То есть это вот такая осознанная позиция сохранения вот этого представления о роде, о твоих родственниках. Мне кажется, что вот эти представления, они больше позволяли нам переживать постдепортационный период. Вот после возвращения в Крым мне кажется, вот по моим таким очень наблюдениям, мне кажется, что это стало не про выживальчество.
А мы еще живем, мы вот в той стадии, когда уже не выживаем, но про выживание думаем. В то же время мы выживаем и думаем про развитие. Вот такой какой-то парадокс некий, да, казалось. Ну, мы в таком состоянии живем. Мы очень противоречивы. Мы очень противоречивы, опять-таки, потому что мы находимся вот на этой стадии, переходной стадии. Мы сохраняем то, что было уже, и пытаемся строить что-то новое, сочетая все эти вещи. Вот в этом контексте тогда вопрос про изменение отношений, понимание семьи. Вот и была ли какая-то поколенческая разница? Ты заметила в ответах респондентов вот эту разницу в связи с возрастом отношения к семье и понимание семьи, скажем так? Конечно, межпоколенческие различия есть. Есть, конечно же, понимание самой сущности семьи, о том, что это значит семья. И если мы говорим, допустим, о старшем возрасте, конечно, семья – это весь мир. Твоя семья – это твой мир. Твоя семья – это то, что позволяет тебе быть таковым. Семья, и опять-таки, это не разговоры. Это про ответственность и про действия. Для периода среднего возраста семья пришлась, конечно же, на 90-е, 2000-е, о которых мы с вами уже говорили. Это про преодоление трудностей вместе. И для молодежи семья сейчас это, скорее всего, про какую-то душевно-эмоциональную совместимость, про ценностную совместимость, нежели чем про другое еще что-либо. Я не углублялась в эту историю, но у меня сложилось впечатление, это не моя часть, исследования была семья, зацепила взгляд мой две вещи, что старшее поколение говорят о семье в контексте безопасности и комфорта. То есть определенное социально-экономическое содержание, о котором мы с тобой уже говорили. С другой стороны, это такая безопасность, которая расслабляет, то есть где ты не ожидаешь чего-то сзади, какого-то удара сзади в спину. Для поколения помоложе, плюс-минус мы и чуть помладше, это про преемственность. То есть мы говорили про род и родовую принадлежность. Вот оттуда, скажем так, мой вопрос возник по этому поводу. Потому что мне показалось, может быть, я ошибаюсь, я не занималась этим глубоко, мне показалось, что какая-то возрастная группа крымских татар, она про семью в контексте преемственности. То есть нам важно, этой части крымских татар важно создать семью, чтобы эта цепочка, звено этого рода не прервалось. В каком-то таком контексте. А преемственность, Ленора, посмотри. Тебе не кажется еще очень важный момент? Наше поколение осознает ответственность происходящего. Наши родители говорят на языке, на родном языке. Мы говорим на родном языке, а наши дети уже не говорят на родном языке. Не несем ли мы за это ответственность? Мы как раз то поколение, которое оказалось на точке такого поколения перехода, когда мы обжились на родной земле, и мы теперь должны создавать что-то свое. Создаем ли мы это свое? Создаем? Создаем. Но я думаю, что мы создаем. Не всегда мы обеспечим преемственность. Не всегда. Но мы все-таки, мне кажется, конструируем некую новую крымско-татарскость. Она будет сильно отличаться от того, что было? Она будет отличаться. Потому что мир другой. Мир иной, мир выдвигает иные требования. Посмотрите, очень такая интересная, емкая категория – новая культурная норма. Современный мир формирует новые культурные нормы. И то, что было раньше ненормальным, мы теперь нормализуем. И многие наши респонденты об этом говорят. Посмотрите, как мы нормализуем то, что нам раньше казалось ненормальным, неправильным. Мы стали терпимыми, стали меньше, возможно, замечать. И со временем это становится нормой. Разного, допустим, формы брака. Для нас неприемлемы были гражданские браки. Неприемлемо. А сейчас? Они у нас есть. Они у нас есть. Я не говорю о процентном соотношении, я не знаю этого. Мы сейчас не про цифры, мы про тенденции. Мы говорим о тенденциях. И у нас есть гражданские браки. У нас есть гостевые браки. Это значит, люди просто для определенных потребностей вместе. Иногда, периодически. У нас есть многоженство, которое тоже, опять-таки, не легитимизировано, но в общественном сознании тоже нормализуется. Это, конечно же, религиозная какая-то норма, мы не имеем возможности права это обсуждать. Но это тоже есть.
Вот мы зафиксировали нашим исследованием, что у нас есть две параллельно происходящие тенденции, да, противоречащие друг другу, но тем не менее. Мы, с одной стороны, в ценностях выживания, а с другой стороны, в ценностях развития. И вот на разрыве этого что происходит с нами? То есть у нас есть понимание, какой должна быть семья. Ну, по крайней мере, нам точно в детстве закладывают эту норму, да, этот образ и представление. А с другой стороны, мы понимаем, что так уже не получится. Вот какой-то социальный эффект это вызовет. Помнишь, Ленора, мы много обсуждали о том, что происходит очень нестандартная ситуация расщепления. То есть мы наделяем, мы ожидаем, мы в публичном, по крайней мере, пространстве очень четко транслируем патриархальность, очень четко транслируем главенство мужское, и в публичном пространстве оно такое, казалось бы. Но наши респонденты говорят о том, что наш мир, наши семьи, они зачастую патриархальные, во-первых. Во-вторых, что семья формируется и объединяется, консолидируется вокруг фигуры женщины, старшей женщины. Причем эта старшая женщина может быть как одна, потому что, в силу того, что мужа, отца, дедушки не стало, да, так и в силу своего волевого характера. И вот эта постдепортационная модель, когда женщина выживала, она стала основой выживания. Благодаря женщине, и многие респонденты говорят, да, благодаря женщине наш народ выжил, благодаря женщине мы сохранились. И еще респонденты, кроме всего прочего, накладывают на женщину обязательства формирования идентичности. Женщина формирует язык, женщина формирует ценности, женщина формирует необходимые контексты. И именно благодаря женщине формируется эта самая этническая идентичность. Так что мы транслируя патриархальность, противоречимся? Вот именно, что мы, транслируя за публичным фасадом патриархальности, функционал матриархальный. У нас запрос на патриархальность, а функционируем мы как матриархат с решающим правом женским. Причем мы как будто, что называется, мозгами-то понимаем, что женщина не всегда может, условно, да, мы накладываем на это, не всегда принимает рациональное решение, что мужчина, за мужчиной последнее слово и так далее. Более того, некоторые женщины говорят о том, что вот, надо же быть мудрее, надо принимать решение, говорить о том, что это мужчина сделал этот выбор, это решение принял. И вот за таким неким двойными ширмами, да, но ширмами, в принципе, не в плохом смысле слова, да, и это даже не двойные стандарты, это форма существования нашего народа. Вот. Фасад один. Много ли у нас таких фасадов? А у нас фасадов очень много, на самом деле. Да. Да, шкатулок с двойным дном. Вот. Мы, на самом деле, народ со шкатулками с двойным дном. И, наверное, это правильно, потому что иначе как в одномерной плоскости этничность ничего не держится. Ни одна социальность в одномерной плоскости не держится. Она должна быть многомерной. И вот эта наша многомерность, она такая. Это наш способ выжить, грубо говоря. Наш способ выжить, да. У нас отдельный просто блок был о мужском и женском. О нем сейчас очень можно много говорить. Поэтому сейчас не про это. Не про это. Не про это. Не про это. Ты говорила про географическую разделенность, и в этом контексте меня интересует вопрос про этничность. Да? Как ее сохраняют, как ее видят, как она трансформируется, и в этом контексте семья, какую роль она выполняет. Потому что когда мы были за пределами Крыма, до нашего возвращения домой, семья была главным институтом, где вот все это сохранялось, где социализировались, грубо говоря, и становились крымскими татарами. Да? Сегодня как это происходит? То есть где этничность, каково ее место, где она рождается, где она культивируется, где она насаждается, извини меня за такой термин? Этничность всегда начинается с семьи, с одной стороны. Да? Мы говорим даже не про социализацию, а про этнизацию. Когда человек овладевает родным языком, навыками коммуникации, этнической коммуникации, ценностями и становится носителем этой этнической идентичности. Опять-таки, это зависит от контекстов. Конечно же, идеальным вариантом является, когда все начинается с семьи, Анатоль-Энде, и это, в чем говорит Анатоль, да, у нас какой-то такой очень привязка, очень даже такая на языковом уровне привязка к семье. Очень важная история. Семья – это основа. Но практики говорят о том, что в мире очень много может быть и вне семьи.
То есть, когда институции начинают работать, и это возвращается в семью. То есть, и тот, и другой процесс возможный, имеют место быть. И говорю о том, что один хуже, другой лучше, наверное, нет. Но когда мы говорим о каких-то таких этнических ценностей, например, как о диалектах, конечно же, тут смысл и принципы семьи, они доминируют. Но для сохранения этничности, для сохранения языка, культуры и самосознания очень важно, конечно же, понятие институций. И, прежде всего, государства. Что у нас в этом смысле? С институциями? С институциями, да. Понятно, мы сейчас говорим больше о Крыме, да, потому что там, где за пределами, этничность... Кстати, что говорят наши респонденты по поводу этничности, которая находится за пределами Крыма? Что у нас здесь? То есть, кроме семьи, кто-то еще культивирует эту крымско-татарскость или нет? Ну, когда мы говорим об институтах, мы говорим о разных вещах, да, крымские татары сейчас, буквально последние несколько лет, очень четко формируют, и это интересная на самом деле традиция, не традиция, такая конструкция, интересный процесс, мы очень четко формируем пространство. Пространства разные. Пространство коммуникационное, пространство визуальные, продукты этнические, продукты, не продукты еды, да, чтобы наши зрители понимали, а продукты, которые созданы с этническим наполнением. Тот же ресторанный бизнес, те же наши дизайнеры, наши художники, наши мастера-умельцы. И на это есть спрос. А значит, мы формируем это. Плюс ко всему, посмотрите, у нас очень четко сейчас формируется понятие, его называют в науке третьи места. То есть, если первое место – это дом, семья, второе место – это работа, и третье место, где ты не в семье и не работаешь. Да? То есть, там, где ты проводишь досуг, где позволяет себе отдохнуть и просто коммуницировать с себе подобными, с единомышленниками. Вот крымские татары сейчас формируют вот эти самые третьи места. Некие, как ты сказала, коворкинги, да, некие площадки, которые позволяют быть крымским татаром, формировать крымско-татарскость, быть модным в этом смысле. И, конечно же, формировать вот это пространство. И понятие пространства – это не про географию, а про продукт. Про смысловое пространство. Про смысловое пространство. Про эмоциональное, настроенческое. Про эмоциональное пространство, да. Ну, типа как Ахмеджит-Базар. Да, конечно же. Да. Еще один момент, который я себе отметила, готовясь к нашему с тобой разговору, это про изменения. У тебя очень большой блок, скажем так, внимания уделен вот самому понятию изменения. Да? Что крымские татары вкладывают в эти изменения, что для них является изменением и какие они у нас. То есть и как это касается семьи. Да, вот понятие изменения для нашего народа тоже, опять-таки, как видите, очень эклектичное. Мы собираем много всего, что, казалось, вообще нельзя собрать. И в этом плане мы, опять-таки, как бы такие достаточно прогрессивные, потому что современный мир – это эклектика, это собирать тех частей, которые не собираются. Те части, которые вместе вообще, в принципе, не должны работать, у нас они работают. И говоря об этой самой эклектике, наши респонденты отмечают целые блоки изменений. Первое, конечно, то, о чем они говорят, это социально-демографические изменения. То есть то, что лично они создали семьи, что у них в семьях родились дети, у кого-то это очередные там, вторые, третьи дети. То есть это про демографическую составляющую. Еще один очень интересный момент. Респонденты всегда с удовольствием говорят про создание семьи, про рождение детей, про женитьбу своих детей, про появление внуков. И очень мало говорят про разводы. Почему? Не знаю. Это какой-то репутационный риск? Какой-то, возможно, репутационный социальный риск. Вот. Процессов разводов много. Да, статистики, к сожалению, у меня нет, но включенное наблюдение позволяет видеть, что еще очень интересная тенденция для наших крымско-татарских семей, когда мы говорим о разводах, это, конечно, распады молодых семей, которые там, условно, 2-3 года встречались, через 3 месяца развелись. Вот это тоже какой-то такой странный парадокс. Я не знаю причин этого.
Не могу судить и говорить об этом не буду, потому что это будет просто нечестно и неправда. То есть что происходит с семьями, которые вот буквально там немножко, они же ничего еще не испытали, чтобы развестись. Что же случилось так, что вот оно вот так оно. Хрупкость семьи? Хрупкость, не знаю, я же говорю, не готова сейчас об этом говорить, я совсем не готова. И еще одна очень интересная тенденция – распад семей, которые не молодые семьи. 15-25 лет. Иногда и больше. Иногда и больше. Вот здесь уже вопрос более глубокий. Что случается? Что случается с людьми, которые прожили самое сложное экономическое время? Возвращение в Крым, очень сложные 90-е, сложные 2000-е. То есть это браки конца 90-х, начала 2000-х. Что случается? У этих людей совместный опыт, совместная жизнь, что говорят, пуд соли, да, не один съели. Как правило, это дети. Иногда это внуки, это взрослые дети. И получается, как в том анекдоте, почему вы, говорит, так долго, когда двое разводятся, 80-летние, говорят, а что же, говорит, вы разводитесь, вы столько лет прожили. Они говорят, как, да, детей, говорит, не хотели расстраивать. Говорят, вот дети умерли, мы развелись. Вот. Тут вот что с нами происходит, с нашими семьями? Вот это очень большое, это как бы очень узкое исследование, но оно просится его провести, потому что это кризис сложившейся семьи. Это не кризис непонимания, что такое семья. Эти люди, прожив столько лет, они прекрасно понимают, что они делают. И почему это происходит. Вот это тоже очень, на мой взгляд, интересный вопрос. Ну, здесь одним из, опять же, гипотетическим ответом может быть на этот вопрос то, что развод сам по себе является репутационным риском. Он является неким неуспехом. Да? И когда ты живешь в достаточно традиционном обществе, то это такой минус в биографии, скажем так. Это минус в биографии. Да, это очень большой репутационный риск. Может быть, поэтому люди и терпят до последнего, пока это уже не становится крайней точкой. Еще про изменения немножко. Коснулись ли эти изменения традиций воспитания детей? Ну, наверное, потому что общество изменяется, и, конечно же, мы изменяемся и в целом в рамках развития общества. Конечно, это коснулось, хотя есть вещи, которые мы очень стараемся сохранять. Конечно, мы всегда говорим о этничности, о том, что сохранять надо, о том, что мы должны понимать, что мы крымские татары, что мы должны беречь и ценить это. И еще очень важно, конечно же, мы всегда воспитываем любовь к нашей земле. Воспитываем любовь к нашему полуострову. Это константы. Это, да, это неизменное. Что бы ни происходило, это то, вокруг чего вообще конструируется наша идентичность. А что-то добавилось, может быть? Религиозность добавилась. Очень мощно добавилась религиозность. И наши респонденты, мы уже говорили об этом неоднократно, отмечают очень высокие темпы роста религиозности. Как внешней. И да, еще один очень важный момент. Религиозные обряды стали частью наших ритуалов. Например, ифтары коллективные, например, дуалар. Это часть наших ритуальной истории, ритуальных практик, которые, опять-таки, формируют эту самую идентичность. Социально-экономические показатели семьи, да, раз уж мы говорили об изменениях, то есть в этом контексте насколько поменялась семья, да, то есть что она из себя представляет вот в этих показателях, социально-экономических показателях? Ну, все респонденты практически все отмечают рост благосостояния. Это очень важный наш показатель. Мы всегда к этому стремимся. И опять-таки это про преодоление вот этого вот выживальчества, про преодоление травмы. Мы выживаем и даже не понимаем этого. И вот этот наш материализм такой некий, да, стремление к материальному, к большим домам, к хорошим машинам, к хорошей одежде, к дорогим свадьбам большим. Это тоже очень мощный фактор, очень большой маркер того, что для нас важна материальная составляющая. Но кроме материальной составляющей, в крымско-татарской картине мира понятием успеха являются и многие другие вещи. Например? Например, создание, трансляция и создание ценностей. То есть, когда люди создают некий продукт согласно своим ценностям. И, конечно же, прежде всего речь идет о бизнесе. То есть вот бизнес, который создает человек, и этот бизнес отвечает его картине мира.
процитирую, наверное, скорее часть одного интервью, и вот что меня в нем зацепило. Респондент говорил о том, что своим детям пытается привить крымско-татарские ценности, культуру, язык, там, традиции и так далее, но при этом считать, что их не нужно ограничивать вот этой вот такой локальной этнической средой. Вот по этому поводу, и не только средой, но еще и знаниями, да, о крымских татарах. И вот по этому поводу его комментарий. Вместе с тем, нужно им открыть путь, чтобы они развивались и стали частичкой культурно-экономической экспансии. Не только того ареала, где они обитают, но, в принципе, чтобы у них были амбиции мирового масштаба, не теряя своих ценностей национальных и религиозных. О каких настроениях и трансформациях вот говорит такой комментарий? Ну, конечно, здесь, конечно же, речь о том, что наш народ, будучи малочисленным, и имеющий статус, его язык имеет статус вымирающего языка, наша идентичность находится под угрозой сохранения идентичности в контексте глобального контекста. То есть мы либо закрываемся и сохраняем свою этничность, либо же мы открываемся, и тогда мы теряем идентичность. Потому что она работает, это риски. Но с другой стороны, респондент говорит именно об этом, что мы, закрываясь в узкоэтническом в таком формате, в консерве, этнической консерве, да, мы не имеем возможности быть конкурентоспособными. Мы не имеем возможности быть простите за такое громкое слово, в общемировых трендах. Мы не можем стать успешны в общечеловеческом контексте. Поэтому за нашим народом, особенно за нашим поколением и поколением наших детей, стоит этот вот выбор. Этническая консерва, в котором мы закроемся, сохраним язык и традиционность какую-то, да, но мы не будем в мире. Либо же мы открываемся, боясь, что мы потеряем эту идентичность, переходим в эту фазу, когда мы и в мировом, но и создаем общий этнический какой-то свой, не знаю, продукт, пространство и так далее. Это очень опасно. На самом деле это чревато. Это рабочая схема? Такое возможно? Такое возможно в современном мире. Я думаю, что это возможно. Но опять-таки вопрос в сочетании вот этих вот традиционных и инновационных неких контекстов. Ну, я уверена, что такие истории, они будут восприниматься очень агрессивно или, по крайней мере, осторожно. Почему? Потому что, наблюдая за теми комментариями, которые у нас происходят в социальных сетях, а я очень много сейчас комментариев наблюдаю в нашем телеграм-канале, он для меня таким источником стал, да, определенных рефлексий наших зрителей. Я понимаю, что вот то культурное разнообразие, да, когда мы открываемся для мира и мир открываем для себя, многие считают все так же угрозой. То есть полагают, что оно будет размывать вот это этническое ядро, эту этническую ценность, и мы не получим в результате, не станем и частью, да, вот этого культурного мира большого, и как бы туда не нужно стремиться, некоторые полагают. А с другой стороны, как бы и не сохраним некого своего. Я, например, считаю, что это абсолютно субъективная моя история. Я сейчас не говорю о результатах исследования, а такая моя абсолютно личная гипотеза о том, что чем меньше мы вертим головой по сторонам, тем больше рисков у нас стать просто музейным экспонатом. То есть нация, которая добивается успеха, на мой взгляд, она его может достичь только при условии, что она в контексте мировых трендов. То есть когда ты понимаешь, куда движется мир, когда ты готов через какие-то свои этнические предохранители пропускать все эти треки, да, которые сегодня актуальны, тогда нация сохранится, тогда народ сохранится со всем тем багажом, который его нет. Если ты закрываешься от мира, то стопроцентная изоляция. И в лучшем случае, я же говорю, это музейный экспонат, а в худшем просто раствориться в итоге. Но опять-таки существование этого музейного экспоната тоже вопрос времени. Если ты не временного контекста, то смысл того, что? Что ты делаешь, зачем ты? Чтобы что, как говорит молодежь. Поэтому здесь очень, опять-таки, это зависит, наверное, от каждой семьи в данном случае непосредственно. Как балансировать это? Как балансировать, как решать эту ситуацию. И если помните, в период депортационный одним из залогов выживания нашего народа было языкового выживания, например, сохранение языка. Да? Мы не говорили на ином языке дома. Мы дома говорили только на крымско-татарском. Это позволило нам его сохранить хотя бы на бытовом уровне.
Сейчас этого нет. И как ты, Ленора, говоришь, вот эти вот треки, семейные технологии, это опять-таки, я не снимаю, чтобы наши зрители понимали, я не снимаю и не накладываю ответственность за сохранение этничности только на семью. Нет. Потому что это все в совокупности. Но семья – это тот маленький пазл, маленькая мозаичка, которая складывает общую картину. Ну, по крайней мере, оно формирует потребность говорить об этом, да. Конечно. Да, Ленора, вот мы когда говорили о противоречивых тенденциях, помнишь, когда мы очень удивились, что мы за публичной многодетностью, и демографические показатели наши об этом говорят, что современные крымско-татарские семьи заводят третьих и последующих детей в возрасте 35+. Это, как правило, с большим разрывом, потому что первые дети рождаются в молодых семьях, а вот третьи дети рождаются уже в зрелых семьях. Это 35+ родительский возраст. Это большая разница между детьми, условно большая разница. То есть 7-10 лет – это достаточно большая разница. Плюс ко всему мы говорим о том, что мы выполняем стратегию «Дорбазан Кутараджах». Это, и большая часть респондентов говорит о том, что наша многодетность – это стратегия выживания, это долг каждой крымско-татарской семьи. Мы обязаны это делать и накладывать на это долженствование. И это действительно правильно, как казалось бы, да? Но одна из очень таких тенденций, которая нас зацепила, да, о том, что буквально 1 или 2 представителя молодежи сказали о том, а я лично не готов это делать. И прежде чем я буду заводить детей, я устрою себе некий уровень социальной подушки, экономической подушки. Плюс ко всему, я думаю, что много детей у меня не будет, сказал респондент. Это было единичным таким ростком. Но если мы обратимся, как ты говоришь, за включенным наблюдением, то мы действительно видим, что многие молодые пары наши не стремятся сразу заводить детей. Нет, они живут для себя. Они живут для себя. И опять-таки, посмотри, Ленор, вот эта вот двойственность, да, публично мы говорим о том, что мы делаем Дорбазан Кутараджах. Мы все мыслимые и немыслимые вещи делаем для того, чтобы так было. И часть действительно пока такая тенденция общая, как бы придерживаемся, да, может, лет 10 в этой тенденции сохраняем ее, но сейчас пришло то поколение, которое сейчас фертильное, которое сейчас рожает. И они не идут на это. Ну, по крайней мере, они ставят на определенную паузу. Да, на определенную паузу. Я не говорю, что это повсеместно 100%. Я говорю о тенденциях. Есть тенденция действительно многодетности, причем такой некой безудержной многодетности, да, как технически получается, так и делаем. Вот. А есть те, которые к этому относятся достаточно осознанно. И еще очень важный момент, респонденты наши говорили о том, что кроме количества детей, вопрос еще и качества этих детей. Ведь вопрос не в том, чтобы их было много. Кроме того, чтобы их было много, они должны быть носителями, субъектами вот этой вот этнической идентичности, крымско-татарскости. И, конечно же, приводят пример, когда вот, ну, может быть, вот брак межэтнический, но вот сохраняется крымско-татарскость. Ну, раз уж ты затронула тему межэтнических браков, давай уже тогда и про них, да, то есть... Мы точно не можем обойтись без этого. Да? У нас две противоречивые тенденции проявились в этом исследовании. Я наблюдала у одних наших респондентов, которые говорили про то, что межэтнических браков стало больше. Некоторые респонденты говорили, что количество этих межэтнических браков, оно сохранилось на том же уровне. Некоторые говорили, что в мой радиус, да, на мои радары эта история не попадала. То есть в их окружении таких браков либо слишком мало, либо они вообще не попадали. Где, очевидно, что правда где-то посередине, как обычно, да. Что происходит, что поменялось в этом контексте? Лена, сразу на берегу договариваемся, да, чтобы у нас не было лишнего такого непонимания, чтобы нас зрители понимали. Все респонденты практически транслируют абсолютно отрицательное отношение к межэтническим бракам. Мы их не популяризируем нашим исследованием, да, чтобы это вот, опять-таки, наши зрители это очень хорошо понимали. Мы не популяризируем, мы препарируем. Мы говорим о том, как есть. И позиция большей части наших, практически всех респондентов, межэтнические браки – это угроза нашей идентичности.
Но вот с этого момента начинаются нюансы. И эти нюансы, на самом деле, очень интересные. Ты абсолютно правильно сказала. На вопрос о количестве межэтнических браков мы видим две такие магистральные линии. Одни говорят, что стало больше, другие говорят, что стало не больше, но и меньше их не стало. И всего один респондент сказал, что межэтнических браков в моем окружении стало меньше. То есть мы можем сказать, что это все равно какой-то вариант в сторону увеличения межэтнических браков. Второй момент, что очень важен, наши респонденты, оценивая межэтнические браки негативно, все-таки принимают их как реально существующие. И говорят о том, что как бы мы ни хотели, что бы мы с этим ни делали, как бы мы это ни отрицали, межэтнические браки являются частью нашей крымско-татарской реальности. И плюс ко всему, они очень четко формируют вот эту повестку семейных ценностей, формирование и специфику крымско-татарской семьи. Третий очень важный момент. Респонденты где-то готовы с пониманием относиться к ситуации, либо, по крайней мере, не осуждать это. Хотя многие говорят, что в моем окружении, когда такие случаи были, что семья не принимала, что мы не обсуждаем некоторых вопросов, мы всячески транслируем неприятие, но от этого меньше межэтнических браков не становится. Некоторые респонденты говорят о том, что да, для нас это репутационный риск, и даже если такое случается, об этом вообще стараются не говорить. Либо, если говорят, то очень стыдливо и пытаясь скрыть этот момент. То есть это все-таки еще репутационный риск. Еще один очень важный момент. К этим бракам респонденты относятся достаточно терпимо в случае, если в результате идентичность детей становится крымско-татарской. Причем респонденты говорят очень четко, как правило, если женщина крымско-татарка выходит замуж за некрымского татарина, то это больше способствует сохранению этнической идентичности, языка и иного. Если же мужчина женится на некрымской татарке, то, как правило, этничность не сохраняется. Хотя, опять-таки, вот эта двойственность, когда говорят, повестку дня семьи формирует мужчина, но это же все за мужчину, это его решение, это его требования и так далее. И все-таки оказывается, что мы наделяем женщину функцией формирования этничности, сохранения языка, культуры и ценностей. Еще один очень важный момент в том, что респонденты всегда призывают бороться за эту идентичность. Как бы то ни было, мы должны принимать даже тех детей, которые не знают. Даже некоторые респонденты говорят, у меня в роду есть такие случаи, когда, женившись, либо выйдя замуж, человек менял религиозную идентичность. И у нас много, у меня в роду есть такая сестра, вот она и сама приняла православие, и дети ее уже давно-давно не крымские татары и не мусульмане. И зовут их давно уже не крымско-татарскими именами. И что очень важно, опять-таки, контекст погружения, то есть география, где живут. Если живут не в крымско-татарском контексте, то мы теряем идентичность. Если все-таки в крымско-татарском контексте, то шансы привлечения этих детей в крымско-татарскость больше. Еще очень важный момент. Размышляя о природе и причинах межэтнических браков, наши респонденты говорят о том, что межэтнических браков, как ни странно, становится больше во втором и последующем браках. И очень много, часть респондентов, не то, что прям много, но часть респондентов говорит о том, что мой первый брак, он был крымско-татарским, но так случилось, что он у меня не сохранился. И поэтому я даю себе право найти свое человеческое счастье не с крымским татарином. Вот это понятие человеческого счастья для нас является как будто бы понятным, да? Но с другой стороны, это некая этническая засада, простите за такую ненаучную категорию, да? Когда люди наделяют себя правами, себя и окружающих на второй брак и убирают вот этот критерий этничности. Главное, чтобы человек хороший был. Главное, чтобы счастье было. Работает некая компенсаторность. И респонденты говорят, что иногда матери формируют в своих детях вот эту самую компенсаторность. То есть моя жизнь не сложилась, но пусть твоя сложится, и неважно с кем. И здесь встает вопрос, и респонденты об этом четко говорят, процесс воспитания. Если в твоей семье четко и ты воспитан на, не знаю, клеточных прошивках, что нельзя с другими, то, как правило, народ, люди, молодежь оберегаются от этого.
Остерегаются. Да, остерегаются, как-то дистанцируются от этого. Но если этого в прошивках семьи нет, и понятие межэтнического брака в сознании семьи выходит как дозволенное, как то, что позволяет тебе быть лично счастливым, тогда происходит по-другому. Один из респондентов наших говорит, у меня, говорит, сестра познакомилась, привела знакомиться не крымского татарина, биташка, говорит, выкинула ее чемоданы на улицу. И я для себя это сделала вывод, что мне так нельзя. Вот это очень важный момент. Еще очень одним из таких моментов, которые требуют размышления, является то, что почему так происходит. И наши респонденты все-таки, будучи требовательными к молодежи, разрешают это делать не молодежи. Еще чем в этом смысле, мне кажется, что важно, детей-то уже не будет в этом браке. Вот, то есть для себя, так случилось, а для молодежи нет. Вот это тоже очень интересная такая тонкая тенденция, которая, мне кажется, грозит вылиться в такую мощную струю. И еще один момент. Говоря о межэтнических браках, наши респонденты говорят, что крымский социум настолько душен, настолько тесен, настолько мешает мне лично быть наполненным собой, да. И поэтому межэтнический брак является той формой транспарации разрушения оков, да, разрушения границ. И мой межэтнический брак – это моя перчатка обществу, которая меня душит. Это же говорит о конфликте внутри общества, ценностном конфликте. Конечно, да? Межпоколенческом конфликте. И межпоколенческом, да. Системном каком-то конфликте. Но опять-таки, возможно, так и есть. И респонденты говорят о том, что за пределами Крыма межэтнических браков значительно больше. Кстати, в двух словах, как респонденты за пределами Крыма, что говорят про межэтнические браки? То есть для них это все так же табу? Нет, для них это уже не так табу. Многие респонденты говорят о том, что за пределами Крыма их больше. Значительно больше. Причем, если в Крыму, как правило, все-таки мужчины, крымские татары, женятся на некрымских татарах, то за пределами именно крымские татарки больше выходят замуж за представителей не своего народа. Очень важный момент – религиозная интерпретация. О том, что если религия позволяет это делать, то, простите, мы не имеем права ни судить, никаких решений принимать. Но это не значит все-таки, что религиозность, она, скажем, популяризирует это. Не популяризирует, но дозволяет это делать. Чохсаун Салимех, я думаю, что надо ставить точку, потому что мы можем еще много говорить об этом. И оставим кое-что на следующий уже сезон, иншаллах. Сагул за этот разговор, сагул за эту откровенность. Я надеюсь, что наши зрители будут удовлетворены ответом на вопрос про то, что из себя сегодня представляет крымско-татарская семья. Чох сагул. Сагул, Нанур.